Я встала в печати поставила, а на следующий раз, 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 раз. повторюсь. <падем> Получите информацию по лицевому счету, увидите расшифровку начислений за потребленную электроэнергию, получите в электронном виде счета за потребленную электроэнергию. Эти счета будут подписаны электронной цифровой подписью руководителя филиала Николаева Бленера. Значит, кроме того, потребители могут оплатить за потребленную электроэнергию при помощи данной системы. Павел, там, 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 там Программа позволяет просто внести реальные показания на сегодняшний день, автоматически все это просчитается и будет выставлена сумма, которую необходимо к вам оплатить за электроэнергию с учетом задолженности, если, если такая была ранее, либо с учетом переплаты уже сформируется готовый счет. Вспомнить, как это ужасно стоять в очередях безумных, особенно когда перед тобой какой-то крупный клиент и долго отчитывается. Это просто выброшенное время. Я с удовольствием пользуюсь, потому что пришел утречком, снял показания, занес, сдал, получил счета, заплатил. Великолепно. Я очень довольна. Для бытовых потребителей, населения, данное использование этой системы бесплатно. Для юридических лиц, ввиду особенностей работы с данной категорией потребителей, а именно необходимость получения счетов, оформления налоговых накладных, актов приема передачи, необходимо использование электронной цифровой подписи. Получение этой электронной цифровой подписи стоит 120 гривен в год. И после получения этой подписи необходимо оформить соответствующее приложение к договору на поставку электроэнергии и после этого система возможна к использованию.